темноте заезжаю в город. В общем, решил я сегодня поэкспериментировать. Мне надо заправиться. Но там на Роснефти, как обычно, очередь. Как минимум на часа на 2, на 3, может. Как минимум. А здесь в городе есть еще Роснефть. Немножко от трассы 6 километров надо заехать. Я слышал, что там очередей не бывает. Фуры туда не заезжают. Вот я решил в этот раз заехать туда, там заправиться. Такая разведка будет сегодня. Снега здесь мало. Здесь вот в городе еще что-то есть, а там по трассе в степи вообще не, можно сказать, нету. Все, что выпадает, ветрами выдувается. Ух, как трубы коптят там, да? Это ТЭЦ, наверное. Офигеть. Ну вот, чуть-чуть мне осталось до заправки. Уже тут в городе. Так-то знаков здесь нету, что грузовым запрещено. Просто такие улочки узкие, и приходится немножко попетлять. Вот бензовоз как раз оттуда с Роснефти, видимо, идет. Через 150 метров поверните налево. Поверните налево. Короче, заправился этой заправки. Ну, узковато, конечно. Заезд нормальный, вот выезд очень узкий, прямо в 1 сантиметре от бордюра колеса прошли. Значит, снимать там особо некогда было, торопился, потому что там эти самосвальщики толпой приехали. И давай там на все колонки толкаться без очереди. Хотели передо мной залезть. Так, ну, нормально. Прорвался. В общем, быстренько заправился. Немножко мне надо было. 240 литров. Вот. Все, сейчас выезжаю обратно той же дорогой и на стояночку, форпост. На шиномонтажку сейчас загляну. Мне надо все-таки резину перевернуть, рулевые. Как раз вот по пробегу подошло. Ну вот я подхожу к этой Роснефти. Офигеть, тут очередь. Это точно. Тут можно прилипнуть надолго. Хорошо, что я там заправился. Ё-моё. Раз, два, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 машин в очереди. Через 300 метров поверните направо. Каждая машина как минимум полчаса. Как минимум. Вот и считайте.
меня туда вместе с заездом и выездом это все заняло минут 40 заправка. Поверните направо. Шиномонтаж по шинной лиге. Сейчас посмотрим, есть ли очередь на шинку. Вы ушли с маршрута. Да иди ты. Поверните направо. Там одна какая-то стоит машина. Сейчас надо развернуться, подъехать, наверное, к нему. Стоит Вольвочка. Сейчас быстренько сделают. Я пока схожу в кафешку, не теряя времени. И магазинчик там заглянем. Все, два колеса сразу сняли с двух сторон, переворачивают. Я сейчас пока фары, фонари помою. Ну все, готово. Резину перевернули. Я отъехал тут в стороночку. Встал. В записях своих сделал отметку, что сегодня перевернул резину рулевую, при каком пробеге, где, какого числа. Так, просто для себя записи такие веду. А то забывается все. Так, нам надо сейчас километров 100 проехать. Протянуть колеса. Все равно машина поедет, они на место встанут, и надо будет протягивать. Я забил тут 109 километров отсюда. Кафе «Дальнобойщик» там есть, в сторону Хабаровска. Как раз до туда доеду, встану, протяну и поедем дальше. Да, пока на шинке стоял, сходил, пообедал. Время не терял ни минуты. Тут и погода немножко наладилась, солнышко выглянуло. Впереди вроде все хорошо должно быть. Ладно. Хорош трындеть, поехали. Я что еще хочу сказать? Ну, мысли мне такие. Правильно распланировать, правильно распорядиться своим временем, и рабочим, и временем отдыха, личным временем. Это тоже очень важный фактор в нашей работе, в работе дальнобойщика, я считаю. Чтобы, как сказать, чтобы не было накладок. Ну, понятно, что совсем без накладок не бывает, это жизнь. Вот, но как-то минимизировать всякие риски, всякие накладки. Вот. Для этого надо уметь правильно распланировать свой рабочий день. Ну вот мой день сегодня, например, так расскажу. С утра вот выехал со стоянки, населенный пункт Бада или Бада. Вот, и у меня уже в голове все это было, значит, да, что заправлюсь я в Чите в городе, что приеду сюда на стоянку, на шиномонтаж заеду,
пока ребята колесами занимаются, схожу пообедаю. Ну вот. Так, там главное надо пропустить. Что я говорил? Ну вот как бы все дела сделать, не теряя много времени впустую. Вот я бы так выразился. То есть я заехал на заправку, пускай там 6 километров отклонился туда внутрь города, но зато без очереди я там заправился. Приехал на шиномонтажку, пока колеса делают, я пообедал тоже, время не теряя. Ну, то есть вот такие моменты, ну, много разного всего можно рассказать. Но это же все время. Это мое рабочее время. Чем больше я просто так потеряю времени за рабочий день, да, соответственно, тем больше моего личного времени, времени отдыха придется сократить мое время отдыха, да, в пользу работы. Хочешь не хочешь, но так получается. Вот. Ну вот как бы учишься многому. В течение всей жизни человек учится чему-то новому. Или с течением жизни всякие обстоятельства, все же меняется. Условия, обстоятельства всякие. Ну, надо как-то не теряться в этом. Идти, как говорится, в ногу со временем и все будет хорошо. Опять я немножко поумничал. Ну что тут, едешь один, глазеешь по сторонам, всякие мысли в голову приходят. Ну вот, я рассказываю вам, моим дорогим зрителям. Вот этот затяжной подъем начался после Читы. В принципе, нормально. И скользко. Механика, 10-я передача, ползем. Так, все. Поднялся вот этот длинный, почти 6-километровый затяжной подъем. Там в конце наверху уже наледь такая была, но подсыпана нормально. Здесь уже асфальт сухой пошел. Приехал, кафе «Дальнобойщик». Будем сейчас колеса протягивать. Сейчас трубы надо достать. Опа. Так,
такими трубочками. Сейчас еще полонник достану. Все, колпачки снял, ключ надел, поехали тянуть. Ох, сейчас двумя руками надо. Ну все, колеса протянул. Вернее, я попробовал протянуть. Нифига они не пошли, ни одна гайка. Ага. После пневмоинструмента попробую руками. Ага. Ну проедешь. Потом еще попробовать надо все равно. А что-то замерз я. Руки замерзли от этих труб холодных. Ладно, ехать надо. А то что-то опять уже весь день прошел, я нифига не проехал. 4:43 время. Куда ехать-то? Я не знаю, да куда ехать. Могочи. В Могочи там какая-то стоянка есть. 479, 480 километров. Попробую туда доехать. Блин, у нас тут гололедик начинается. Снежок небольшой идет. Ну так, подсыпано слегка. Ну вот местами такая наледь есть. Сейчас нормально стало. Там вот участочек был метров 500, наверное. Прямо по льду ехал. Что-то погода портится. Да, тут такая погода. Заметать начинает потихонечку. Что-то непонятно. То заметает, то успокоится метель. Как-то такими порывами идет. Так, мне вот этого товарища бы надо обойти, а то он что-то не хочет ехать. И эти завихрения за ним, блин, ничего не вижу. Там у нас ДТП, что ли, впереди. Потихонечку поеду. Тут еще эти волны на асфальте. Машина улетела, кажется. Ничего там страшного нету, просто кювет съехала машина. Поскользнулся, наверное. Или вот на этих волнах раскачала, выкинула с дороги, скорее всего, так. Скорость большая была.
Ничего, сейчас вытащат. Метает дорогу. Но здесь степь, открытая местность. Сейчас скоро Чернышевск пройду. Там горы начнутся, надеюсь, там уже не будет так мести. Боковой ветер что такой дует, блин. Короче, устал я сегодня. Вчера спал мало. Не поеду до Могочи. Что-то я слишком сильно поверил в себя, когда решил ехать в Могочу. Нет. Сейчас будет кафе «Маяк», стояночка, я туда заеду. 16 километров осталось. Хватит на сегодня. Задолбался ехать. Так-то нормально, я сегодня 800 километров прошел, хватит. И что-то вот, блин, вот я не знаю, ну что-то долго я, последние полчаса что ли, еду, и встречных машин что-то нету. Ну, легковые там, 1, 2, 3, может, проскочили навстречу. Грузовых-то нету, фур нету. И какие-то у меня очень странные подозрения, что вдруг там что-то где-то повисли впереди. Встречки нету. Время-то не сильно позднее, 9 вечера сейчас. Неужели все по стоянкам уже рассосались? Так-то обычно машины постоянно проходят. Не знаю. Может, просто совпадение такое. Опа, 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 опа. Просто в такой промежуток времени, что машин нету. Бывает. Я приехал на Маяк. Места, надеюсь, есть. Время-то не позднее. 9:15 вечера. Шишки на дороге.
есть места зафига. Ладно, сейчас